Всем добрый день. Возвращаюсь домой, и так не хочется идти в квартиру. Захотелось посидеть в этих дебрях, в тишине, послушать ветер и шелест листвы. Это у нас за домом так все заросло. Хорошо здесь. Ощущаешь себя, как будто бы в другом мире, как будто бы время остановилось. Можно расслабиться и немножко забыться. Как приятно здесь быть. От деревьев идет живительная прохлада. Нет той знойной жары. И только игривые солнечные зайчики весело скачут по лицу. Плющ обвил калитку и забор и как будто бы говорит: останься здесь, полечи себе сердце и душу. А действительно, когда побудешь на природе, возвращаешься обновленным. Природа дает силу и энергию, лечит. Спасибо ей за это. Вот так гуляешь себе, гуляешь, а тут, оказывается, есть еще один любитель послушать шелест травы и поспать. Видите, котик спит, черно-белый. Я ближе подходить не буду, не будем его беспокоить. Пусть спит, Сонька. Сегодня сильный ветер. На акации сережки висят. Видите? Коричневые такие. Ветер сильно раскачивает веточки дерева. Так бы смотрела и смотрела, как красиво колышется каждый листочек. Так приятно, тепло и комфортно здесь стоять и просто смотреть. Мысли куда-то улетели. Ну и пусть летят. Сейчас ни о чем не хочу думать. Релакс. Люблю, когда солнце пробивается через листочки и светит, как будто бы играет в прятки. Сегодня день релакса получился. Уже вечер, и мы с Томасом вышли подышать воздухом. Это я так выгуливаю своего котейку. Томас любит смотреть по сторонам, нюхать воздух, следить за птицами. Они часто садятся на соседние окна и козырьки. Я Томасика самого здесь не оставляю. Он всегда под присмотром, а иногда и за хвостик держу. Хорошо. Захід сонця. Бажаю всім мирного неба і тихої, спокійної ночі. До зустрічі!